Всем привет! Меня зовут Амелия, а это моя капибара любимая. Ее зовут Капибара, потому что она моя любимая. Она любит очень сильно меня, и потому что она еще сама умеет все делать, сама складывает мои вещи аккуратно. Да. Это все на капибару. А у меня еще много есть кошек. Вот они сейчас бегают. Им ничего. У меня капибара волшебная. Когда я сплю, она умеет сама все складывать. Все по-настоящему она умеет все складывать. Сейчас еще другую игрушку найду. Всем привет, это Пацкай. И меня опять зовут Амелия. Это мой любимый щенок. Он все же меня тоже делает как капибара и выполняет мои трюки. Он умеет вилять хвостом. Вот, проверяй. Все, его зовут Пацкай. И он еще меня умеет катать. Я люблю катать. Так он меня катает. Сас. Вот. Видите, как он меня катает. Ну ладно, я сейчас про свои другие игрушки буду рассказывать. Это Пинки, моя понечка из Катара. Вот. Это моя собачка Гав-Гав. Да. Вот. Какая хорошенькая. Она еще маленькая. Ее нельзя писать. А вот это моя кукла. Ее зовут Синяя. Красная шапка. Потому что она любит красный цвет. У нее платье черное, белое и вот это все. Ну, пока-пока. Вы что-то хотели? А что это происходит? Это моя Мисси. Да, привет всем. Бабаш снизу, замолчите, все. Все в порядке, просто подруги зашли в гости. Извините, не-не-не, как ты написала? Говорит, какие-то странные шумы из ванны. Хорошо. Привет всем. Я вас люблю, подписчики. Потом увидимся со мной на чае. Пока-пока, я хочу спать уже. Хватит. Это моя капибара.
Вот, какой она имеет хороший. Вот такой. Саша, а тебе показываю. Если ваша квартира вот напротив. Вот, смотрите, какой он имеет вид. Между прочим, я уважаемая женщина. Я домоуправ. Я админ домового чата. Видите, как она еще Если умеет. я что-нибудь правильно слышу, не обижайся. Я полицию вызову, понятно? Хорошо, я поняла. До свидания, всего хорошего. Ты пила, что ли? До свидания.